Здравствуйте, ребята! Сегодня мы с вами поговорим о различных цветовых гаммах. Что же такое гамма в изобразительном искусстве, в живописи? И какие бывают основные гаммы? Гамма – это сочетание. В музыке существует две гаммы – мажор и минор. В изобразительном искусстве тоже две основные гаммы. Цвета бывают теплые и холодные. Цвета огня – это различные оттенки желтого и красного. И цвета воды и холода, холода и льда. Это оттенки синего, фиолетового, голубого. Если мы с вами посмотрим, то вот с одной стороны у меня теплая гамма и холодная гамма. Посмотрите, какое разное ощущение от этих сочетаний цвета. Теплая гамма – это ощущение праздника, радости, такого солнечного дня, огня, костра, тепла. А холодная гамма – это ощущение покоя, тишины, синего вечера, может быть, зимнего такого дня. То есть это холодная гамма. Мы с вами попробуем сегодня на сочетании теплой и холодной гаммы создать композицию. Представим себе летнюю ночь, прохладу, тишину. Все тает во тьме, синий холодный фон, и на фоне этом горит костер. Теплый, яркий, согревающий. Нам понадобится с вами практически все оттенки цветов, может быть, исключая коричневые и зеленые. Мы с вами создадим сегодня композицию на основе теплых цветов. Вы возьмите прямо сразу же, отделите, например, желтый, красный, бордовый, там может быть охра. Это у нас теплые цвета. Мы их поставим в одну сторону. А холодные цвета, синие, может быть даже где-то изумрудный, вот такой холодный, мы поставим в другую сторону. Это холодные цвета. Между ними нейтральные цвета, это черный и белый. Они добавляют света в цвет или тьмы. Цвет становится светлее или темнее при добавлении этих цветов. И мы с вами напишем фон. Вот у нас с вами листочек вертикально располагаем. Берем в руки палитру. Палитра нам необходима. И на палитре сначала намешаем разные оттенки синих. Синий светлее, темнее. Кисточку берем потолще. Такие там у вас есть синий, фиолетовый, может быть, цвет. Вот. И этими оттенками мы с вами сделаем фон большими мазками. Большими мазками. Можем ограничить какое-то пространство для нашего костра. Вот так вот легонько нарисовать фон. И смело большими мазками оттенков синего, смешивая их между собой, смешивая с белым. Пожалуйста, пусть у нас будет светлее цвет, темнее. Большой кистью мы заполняем весь фон. Фон холодный, оттенки холодных синих цветов. Мы с вами сейчас учимся смешивать цветовые гаммы, теплую и холодную. Добавите немножко черного или коричневого. Синий цвет сразу становится таким благородным. Благородным синим, не ярким. Сейчас мы с вами большую кисть можем отложить, промыть, убрать. Берем уже кисточку среднюю по толщине. И на палитре мы с вами будем смешивать теперь оттенки теплой цветовой гаммы. Оттенки желтого, красного, оранжевого, то есть цвета огня. Вот прямо смело на палитре можете смешать. Сначала попробуйте получить оранжевый. Смешайте желтый и красный. Вот. И варьируя эти цвета, огонь у нас такими змейками устремляется в небо.
Мы с вами такими же змейками цветными намешали цвет. Смело заполняем все пространство огня. Наша задача плотно прокрасить сейчас огонь и тоже сделать его разноцвет. Очень красивые светлые цвета получаются при смешивании, например, желтого с белым или оранжевого с белым. Прямо получаются цвета огня. Они будут прямо гореть у вас на синем фоне мазками, длинными, вертикальными мазками. Заполняем все пространство огня. Гуашь краска густая. Набирайте ее на кисточку густо, чтобы она ложилась как сметанка. Таким мазком кроющим. У гуаши мазочек один накладывается на другой и перекрывает предыдущий слой. Перекрывает цвет. Можно изобразить еще бревна, да? Дрова, из которых горит костер. Можно их сделать коричневым цветом, прямо темным, потому что они у нас очень темные на фоне огня. Рисовать бревнышки, которые уходят туда в костер и там горят. Можно сделать, захотите, какое-нибудь бревнышко березовое. На нем черные пятна на березе. На бревнышках можно сделать красные угольки, что они у нас горят, бревнышки, да? Можно изобразить дым от костра. Серый сделайте. Серый дым. Такими мазками. Тоже немножко заливающимися. Как огонь, да, у нас дым. Ну и в конце, чтобы придать ощущение ночного костра, мы с вами возьмем чистый-чистый белый цвет. Вы добавите чуть-чуть желтого, потому что все должно быть у нас цветное. И вот этим светло-светло-желтым цветом мы нарисуем звезды с вами в небе. Так, я жду от вас работ. Присылайте их мне на электронную почту. Желаю вам творческих успехов и до новых встреч!